Так, всем доброго вечера, мы из Украины. Витаю всех с перемогою. Такие нервы были, что я, аж я нервувал Я уже вообще не нервую. А то капец просто был. Ну что, прокомментую. В общем, почти в памяти <coughs> умер великий футболист Андрей Паунин. Это был столб молодого Днепра после распада СССР. Они были чемпионами СССР среди дублеров. Потом он много лет был лидером команды. Это сердце Днепра. И вечная память. Не 55 лет рано уходить, но мы предполагаем, а Бог располагает. Да, есть такое выражение. Поэтому вечная память этому великому футболисту отдал все сердце, все здоровье э, нашему футболу. Поэтому играл за сборную Украины. Вечная память. О приятном. Ну, начался матч. Э, тяжело для нас. Исландцы это волевые хлопцы, которые э, во многих кубах хороших играют. В серии а любят они. Грецию облюбовали. Сейчас у них, в принципе, нет таких, как был этот Гуд, Гудмансон, который в Барселоне играл, в Челси. Но добротные пацаны есть, и э, лидеры команды тот же самый Гудьонсон. Вот этот... Э, э, да их много, тот же этот... Но ну, они все гудмунсоны. Тот же Слиля играет. Люди по 20 миллионов стоят, по 25. Поэтому... И даже у, у этих у исланцев есть такие фишки. Например, он играет в, во второй лиге Бундеслиги, либо во второй лиге Дании, но это ни о чем не говорит. Вы же сами видите, каждый день сейчас сенсации то Ферере, то Лихенштейн, то Люксембург. Феррере 12 очи. Поэтому. Искренне рад начиналось играть тяжело. Мы не могли зацепиться в центральной зоне. Калюжный Малиновский Ярмалюк не могли наступить на мяч контролировать. Он от них отскакивал. И было все очень тяжело и, и очень тяжело. У исландцев по памяти Вот эти навесы головой. Трубин вытянул ну, два гухаря. И первый был гухарь, он со скока был, тяжелейший мяч. И второй, когда в упор расстреливали, и он, ну, он идеально ударил головой. А Трубин, как он вытянул, непонятно. И в самом конце вот этот мяч, он хоть был рикошет, но если бы он не попал, я не помню, кто там стоял, Забарный или кто, или Матвиенко, то это Верняковая Галяра была. То есть 3-4 момента у исландцев были стопудовые. Трубин 4,7, ну я по гуглу смотрю. Конопля молодец, и пахал. Сегодня он не корчил у себя бабу. Жесткий был. Этого Тор Тейсона он выключил. Потом Забарный. ок, молодец. Все делал четко. Был лидером именно в защите команды. Трубин мега-мега умничка. Матвиенко молодец, на свой возраст сыграл надежно. Миколенко его вроде бы не было видно, но и он и там не пускал. Даже если он обрезался, он догонял игрока и оттирал его. Миколенко умничка. МВП матча это Трубин, после него это Цыганков. Сделал колоссальный объем работы на своем фланге. Держал темп все 90 минут, вел команду в бой. К нему потом на другой фланг вышла замена Зубков. Ой, ну, а Зубкова заменили. Он сначала вышел. Но они держали темп. Ну, а ванат он старался. Ну, и Мишка в церкви старается. Но это не игра Ваната была. Из наших моментов Цыганков прошел, дал с левой ноги, попал в перекладину. это самый опасный был. Потом опять же Цыганков э, с правой ноги, не своей, дал шедевр в ближний угол. Вратарь у Исландца Воловсан в полном порядке. Потом Яремчук во втором тайме на вес бил в упор <coughs> два раза. Как этот толовсан потянул, непонятно. И все благодаря Вите Цыганкову. Витя Цыганков нагнетал, нагнетал, нагнетал. Сюда болтанул, дал с правой прострел. Сюда болтанул, навесил слева левой. Навесы, навесы, навесы прохода. Все замены были по сути. Ребро выпустил Еремчука, ребро выпустил Шапаренко. Э и стреляют зенитка. И наконец-то лучший в Суперлиге Турции э левый хав. Наш Зубков забил. Он с неба слез не хватает, но он силовой пацан, он бегает, борется. Он не для эстетов, но он работяга, без которых тоже футбол не бывает. Он так ударил головой, что мяч уже улетал, я уже думал, капец. Но слава богу, попал в штангу. И <свечный> Всевышний был с нами сегодня. Я атеист, но сегодня про Всевышнего поговорим. И мяч влетел. Висел красивый баннер, слава воинам Украины, слава ЗСУ смерть врагам. Поддерживали, Шевченко там бегал в шапочке, обнимался вязаный в пальтишке. И исландцы выше, они же там давали интервью, что <coughs> вы узнаете, что такое мы, то, что вы нам там забили пять, это ошибка молодости. И, наконец, вышел Джокер <coughs> Реброва, <coughs> Гуцуляк. <coughs> и я написал гу, и, исландцам издец, Гуцуляк по надусю. Гуцуляк молодчина. Вот он выходит, он сидит на бане в Александре этом полесе, выходит, забивает. И Гуцуляк, ну, увидел бы, где-то расцеловал. Да, я его критикую и буду критиковать. Но он такой наглый, дерзкий и любит рисковать. И ударил, попал в задницу и это уже был Олафсон бессыльный, Сегодня вратарь Исландцев играл просто как зверь. То есть запоминаем, кроме того, что мы забили два, у нас, ну, две Верочки точно были, да, еще. Ну, заслуженный счет по игре, потому что наши отдали все силы. Шапаренко хочется похвалить, я его критикую. Уже не может, бежит, подкат стелится, отбирает мяч, дает Гуцуляку, Гуцуляк все делает. Ну, а Витя Цыганкова MVP матч. Цыганков трубен, ну, Вообще сегодня все молодцы. И этот Ярмалюк, который в первом тайме наелся, меняли его правильно, по сути. Малину меняли, но сегодня не его день был. Где он мог исполнял, сегодня не он. Там, где мог, от Малины требовалось ну, прям, ну, качественный удар, он его не бил. И хочется пожелать нашим игрокам побольше ведь для вертикальной игры. Вот эти пасеки назад на свободную зону, это не алю. Вот эти розыгрыши по зонам, нет. Все должно быть вертикально. Вертикально, вертикально, вертикально. Сейчас я есть только у чужих ворот. Все. Больше его нигде нет. Вот это перепасовка, держать мяч по системе Андрея Шевченко, когда он был тренером, это не алло. Поэтому ребро отшмирили, я его хвалил у матча с Францией, объяснял на пальцах, что засчитай пенальти, <coughs> мы бы сыграли в автобус, но вообще непонятно как было. А сегодня все ему будут вылезывать жопу, и я хвалю Реброва. И надо быть и в, и в тяжелые минуты, и в радости с, с Хопсом. Поэтому всех обнимаю, всех поздравляю. Почтите памяти Андрею Паунину. Днепров, Днепровский, в первую очередь. Да. Великий мужик, великий игрок. Много внес до нашего футбола. Ну а так, в принципе, все, сегодня все было идеально, красиво и ярко. Сейчас загружу, хоть мне дали свет, но видите, оно все как-то так, и 2.0, и свет, и, и... будет, наверное, ночью обстрел большой. Такова жизнь, да, такова жизнь. Все.